Вы на канале Надгулькотик. Сегодня мы с вами будем устраивать, как мне удобно, свою комнату. Вот так выглядит моя комната. Там балкон. Вот моя кровать. И вон там ванна моя. Вот. Но для начала начнем вон с того угла. Я хочу постелить ковер. Сейчас найдем ковер. Хочу ковер, наверное, такого березового цвета. Вот. И начинаем стелить. Балкон уже другой. Закрою дверь. Ванна будет уже другая. По цвету белая будет. Так, вот. Постелим. Все. Можете приступать к балкону. Так, наверное, не будет. И в балкон тоже постелим белый.